Сергій Миколаївич, перепрошую, Сергій Станіславович Рибров, він дав характеристику і своїм футболістам взагалі, після поєдинку проти Зорі, не вдалося, знаєте, ексклюзивно поспілкуватися з головним тренером Динами протягом тижня. Всі чекали, ну, знаєте, як розвернеться ситуація. І от після матчу з Олімпіком Сергій Станіславович погодився дати ексклюзивне інтерв'ю про футбол, де він розказав про те, що зараз відбувається в команді. Як він дивиться на ту ситуацію. Яказа раскладался у команде, и что он ждет от «Динамо» в будущем? Да, я ничего не читал. Я общался с президентом. Для меня важно, особенно когда трудные периоды, ничего не читать. Нужно сосредоточиться на работе и продолжать делать то, что ты делал. Одному Богу известно, особенно тренеру, что будет с тобой. Но важно есть критика, конечно, которая правильная. Мы сядем Проанализируем игру, покажем ребятам, разберемся с ребятами вместе. Но сейчас слушать критику, наверное, это меньше всего хочется. Хочется работать и постараться что-то что сделать хорошее. У нас нет основного состава. У нас его не было и раньше. Те футболисты, которые доказывают свою способность играть в составе, в тренировках, те и выходят. И так получилось и сегодня. Вышел тот состав, кто, кто действительно в тренировках старался, работал. И... Я благодарен ребятам, что они действительно сегодня вышли с желанием и в первую очередь, особенно в первом тайме, понимали, за счет чего мы хотим обыграть противника. Что-то удавалось, что-то нет, но главное взяли на данный момент важные три очка. Лидера вообще его не просто воспитать. Лидеру у него есть характер или нет на поле. И, конечно, нам такого игрока не хватает. В какой-то мере сейчас я вижу, что вида. Он хочет, он пытается помочь на поле команде. Лидер – это тот человек, который может помочь на поле команде. И важно, чтобы он был. И в трудные минуты, когда действительно команде трудно, важно, чтобы он помог. Посмотрим. Я же говорю, лидерами не рождаются, ими становятся. И в первую очередь это склад характера и желание в первую очередь все делать для команды. Сьогодні циганков він на дальню стійку побіг. Були такі матчі дуже багато, коли от флангові ваші якраз пів не добігали на дальню стійку, не замикали ці передачі. Циганков і з Наполі так передачу віддав з дальньої стійки. Зараз замкнув. Я так розумію, це тактично, він грамотно дуже діє попри свій молодий вік і те, що він тільки починає. Тобто він біжить в ті зони, куди треба. Він вже перший рік знає наші требування, і робота і в Ю-17, і в Ю-19, і зараз в Ю-21. Він дійсно знає всі требування і робить, що требує от него тренер. И это хорошо, что ребята в этом возрасте понимают и понимают, что для того, чтобы попасть в основной состав, нужно выполнять эти требования. Он их выполняет, он попал в основной состав и сегодня заслуженно забил мяч. И не только он забил мяч, отрабатывал в атаке, но он, я видел, как он хотел и отрабатывал в обороне. Тризансалец сегодня, может быть, один из наикраших своих матчей за долгий период часа выдал на помаленько помаленьку повертается. Да, у меня был разговор с каждым игроком. То, что я сейчас говорю, есть требования каждому игроку к его позиции. Или вы выполняете, или вы не играете. Это абсолютно нормально. В каждой команде так. И для меня нет разницы, сколько лет в команде или какая зарплата у футболиста. Действительно, возможно, я надеюсь, Дерлис понял, и то, как он сегодня работал на команду, наверное, меня это устраивает.